Всем привет! Сегодня мы высаживаем рассаду перца. Погода сегодня благоприятная, пасмурно, обещают дождик, земля влажная. Вот такая у нас выросла рассадка. Не очень крупная, но хорошая корневая система, развитая. Земля влажная, грядка подготовленная. Видите, копается очень легко, просто маленькой лопаткой. Чуть делаем луночку. Ставим аккуратно туда перчик и закапываем, не заглубляя. Перчики не любят заглубления. Так, чуть прижимаем. Поливать не поливаем, потому что очень влажная почва. У нас несколько дней идут дожди, и сеном прикрываем. Вот он, перчик остается у нас защищенный. Да, эти несколько перчиков мы посадили 2 недели назад. Они были у нас, ну нет, не 2 недели, дней 10 назад. Они были у нас под банками пластиковыми. Вот, сделали им немножко притенение. И вот они уже даже набирают цвет. Ролик вам понравился? Не забудьте поставить лайк. Если остались вопросы, пишите их под видео. Подписывайтесь на наш канал и первыми получайте видео о природном земледелии.